Так, вот я нахожусь на краю озера. Вот тут такая с этой стороны. Не знаю, как это назвать. Ров такой. Ну, мне кажется, он все-таки естественно происхождение. Хотя... Нет, это все-таки насыпь какая-то была. А, скорее всего, это разбили тут было целое. поднять уровень воды, наверное. Вот. Такая... Да, нас насыпали. Ну, глинистая почва, в принципе, я вижу. Вот такая тут кусты такие. Там машина. Написано парк фильма. На ней было такое рено. Реношечка. Сейчас я попытаюсь спуститься вот на этот мостик. На этот пирс, какая тут служащий, ну тут очень скользко, достаточно, чтобы не упасть, не не скатиться. Оп. Оп. Так, ну что тут? Дно видно, оно достаточно замусорено всякими деревяшками, есть и бутылки не без этого ветки вот такой вид отсюда очень даже когда солнце выходит очень красиво вот такой тут вид ну купаться не знаю он говорит тут раки водятся служащие но я не знаю как-то не тянет в эту воду она, мне кажется, какая-то грязная. Ну, кто знает. Не специалист в этом деле. Так, ну что, наверное, буду выходить отсюда.